Алло, ребята, привет! Рад, что вы заходите на наш канал. Вот посмотрите, весна вступила в свои права. 3 число, 3 марта, вообще, а скоро вообще 8 марта. Надо что-то подумать, что для девчонок теперь придумать. Ну хорошо, пока до 8 марта еще время есть, что-нибудь придумаем. А сегодня у нас борщ. Я вам сейчас покажу, что я для этого приготовил. Итак, для этого мне надо. Я взял баранину 500 грамм, это уже вместе с костями. Говядина у меня 1 килограмм, тоже с ребрами. Капуста 1 килограмм. Картофель 1 килограмм. Морковь на зажарку. Я взял 500 грамм. Потом у меня будет морковь отдельно с бульоном. Я 2 штуки взял, потом тоже порежу. Лук для зажарки 3 штуки я взял. Где-то 300 грамм там выходит, плюс-минус. И потом специально лук для бульона я тоже 2 головки взял. Так, дальше идет у нас красная свекла. Я взял 3 штуки. 600 грамм здесь. Потом болгарский перец 2 штуки взял. Вы можете на свое усмотрение тоже взять. Так, перетертые помидоры. Для зажарки я взял 7 штук. Я сейчас покажу, как это будет происходить с помидорами. Итак, я взял 7 помидор. Надрезал их крестиком и положил в кипяток. Они пролежали 15 минут. После этого я снимаю шкурку. Вот смотрите, как легко снимается шкурка. И после этого я буду начинать молоть. Вот посмотрите, как можно классно работать вот с такой теркой. Просто приятно работать. Итак, какие специи я взял? Головка чеснока, перец горошком, томатная паста, соль, молотый перец черный, яблочный уксус, подсолнечное масло 200 мл, ну или 1 стакан, лавровый лист 5-6 листиков, пепперони 2 штуки или 3 штуки, как вам хочется, ну и укроп и петрушка. Итак, начинаем. Наливаем 1 стакан подсолнечного масла. Я все делаю на газу. Ставим казан на печку и вперед. Стартуем. Итак, масло хорошо раскалилось. Теперь засыпаем лук, уже нарезанный кольцами. Здесь у меня 300 грамм. Ну, обжарим до золотистого цвета, ну, потом дальше. Добавляем морковь. О, какой цвет, ребята. Нужно сказать, что борщ состоит только из витаминов. Ну, теперь солим. Я беру 2 щепотки, у меня крупная соль. Перчим. Все по желанию. Ну и потом перемешиваем все. Добавляем 2 болгарских перца, заранее нарезанные кубиками. Итак, первая приправа готова. Вытаскиваем. Для второй зажарки я предварительно нарезал свеклу полосками. Теперь добавляю 2 столовые ложки сахара. Перемешиваю, чтобы свекла дала сок. Итак, свекла дала сок. Выкладываем ее в казан. Затем добавляем 1 столовую ложку яблочного уксуса. Перемешиваем. После этого добавляем 2 столовые ложки томатной пасты.
Так, обжариваем. И теперь добавляем заранее натертые помидоры в казан. Перемешиваем. Их также обжариваем. Солим и перчим по вкусу. А теперь закрываем крышку и пусть томится примерно 10 минут на малом огне. Очень важно для всех. Те, кто работает с газом, будьте внимательны, чтобы на малом огне не затух огонь. Нужно контролировать. Теперь подготовим капусту. У меня 1 килограмм. Вот такой теркой я последнее время шинкую. Очень удобно и просто. Вот посмотрите, как красиво нарезано. Все ровненько, просто классно. Итак, пока я шинковал капусту, прошло уже 10 минут. Вот посмотрите, ничего не пригорело. Итак, вторая зажарка тоже готова. Теперь вытаскиваем. Теперь заливаю воды 5 литров. У меня казан 12-литровый. Теперь помещаем говядину. Вот такими кусками я нарезал. Когда мясо сварится, потом я отделю кости от мяса, нарежу мелкими кусками и опять добавлю в бульон. А здесь у меня баранина. Для варки мяса я приготовил отдельно 2 луковицы, порезал пополам, и 2 моркови, тоже порезал пополам. После чего закрываем крышку и ждем, пока закипит вода. В этом промежутке времени я раздавлю чеснок, 1 головку, а потом измельчу. Итак, вода вскипела, и снимаю пенку. Добавим 1 столовую ложку перца горошком и 5 листочков лаврового листа. Теперь начинаем первый раз солить. Я беру 3 столовые ложки крупной соли. Все перемешиваем и закрываем казан крышкой. Теперь варим на малом огне 1 час. Итак, друзья, в общем прошло 2 часа. За первый час мясо не дошло. Теперь второй час. Для говядины в любом случае нужно побольше времени. Барашка уже дошел давно. А вот сейчас мы попробуем. Я больше чем уверен. Мясо дошло. Поехали. Вот так вот. Так. Сделаем огонь немножко меньше. Вот так вот. Ну что, посмотрим, как у нас мясо тут дошло. Ну-ка посмотрим. Вот, посмотрите. Мясо отошло от кости. Простенько. Поэтому все вытаскиваем. Вон, кости. Отлично. Хорошо. Так, вытаскиваем. Все. Здесь барашка у нас. Барашка, конечно, дошел быстрее, но это понятно. Так вот.
В любом случае, сейчас я мясо буду нарезать кусочками. И после всего, когда картошка уже дойдет, я верну мясо кусочками опять сюда, в казан. Итак, я почистил бульон с помощью сита. Теперь добавляем картошку. Теперь мясо отделяю от кости и нарезаю мелкими кусочками. Картошка закипела. Теперь засыпаем в казан капусту. Картофель и капуста уже 15 минут кипят. Теперь добавляю в казан нарезанное мясо. Вот посмотрите, друзья, я уже 3-й раз добавляю воду, потому что вода выкипает. На весь процесс приготовления затрачено 10 литров воды. Теперь добавляем в казан первую зажарку. Сверху 3 лавровых листа и 2 стручка острого перчика пепперони. Теперь заранее нарезаю петрушку и укроп. И вот теперь добавляем вторую зажарку со свеклой. О, ребята, ну вы посмотрите, какой красивый борщ. Аромат просто не передать. Все витамины здесь. Вот это я понимаю борщ. В процессе варки я добавлял 2 раза воды. Теперь попробовал, и мне не хватает соли. Поэтому добавлю еще 2 столовые ложки соли. Перчим, все по желанию. Теперь добавим чеснок. Еще раз перемешаем. Просто прелесть, ребята. Смотрите, какая картинка. Вот это борщ. Итак, картошка дошла. Соль вполне нас устраивает, как мы посолили. Перчик, все добавить, все было вместе. Теперь осталось только петрушку и укроп добавить. И выключаем нашу форсунку. Все. На этом все готово, ребята. Закрываю. Даем отстоять, хотя бы 5 минут даем отстоять. И все. Зайдем в дом и будем вечерить. Так что, ребята, приглашаем вас на борщичок. Красота, ребята, красота. Запах просто прелесть. Смотрите, картошечка, ничего не разварилось. Мясо дошло 100%. Капусточка хрустит. Смотрите. Паприка не разварилась. Все видно. Видите, да? О, это вообще... Говядины пришлось подольше вариться. Единственное, 2 часа, да? Барашка быстрее сварился. Ну вот. Просто сказка, а не борщ. Да, аж нагоняешь аппетит. Да, это вообще, я сейчас как сяду вечерить, меня не оторвешь. О, ну что, набираем в кастрюле и по тарелкам. Да, давай. Окей. Итак, ребята, пришло время
пробовать борщ, что мы с вами приготовили. Поехали. От одного вида запах просто не передать в камеру. Ой-ой-ой-ой. Картинка просто... Мясо здесь и баранина, и говядина. Просто вкуснятина. Вот так вот. Так, ну что ж. Посолим, поперчим. Вот так. Ну и борщ без сметаны – это не борщ. Сметанки. Так, вот я люблю сметану. Еще как. Почти целую ложку. Окей. Вкуснятина. Один вид какой. У меня аж слюнки текут. Вкуснятина. Ну что ж. Итак, борщак. Даже не знаю, с какого мяса сначала начать. Ну, что попалось, то и взял. Говядина. Пух. Да. Хорошо. Ребята, просто класс. Смотри, что делается. Смотри, что делается. Как говорится, за уши не оторвешь. Да, я вижу. Пока готовил, проголодался. Да, проголодался. Это борщ просто не передать словами, ребята. Столько эмоций. Я вам говорю, если будете делать по этому рецепту, ну просто не пожалеете. Это классик. Поэтому ставьте лайки, заходите к нам на канал, будет еще что интересное посмотреть. Если у вас тоже какой-то борщ интересный, вы мне напишите, я могу тоже попробовать. Так что будем контактировать. Поэтому, ребята, желаю вам удачи, приятного аппетита и до встречи. Пока.